Всем привет, ребята, с вами я, Бобик Леха. Сегодня мы будем проходить главу Эмили и попутно с этим собирать тыковки для секретной маски. Ну, давайте начинать. Много гостей. Я хорошо. Да ё-моё, как всегда, блин, эти рекламы. О, всё, так, здрасте. О, тыковка, вон, сразу вижу. Отсюда достать можно? Нет, нельзя, блин, жалко. Может, у меня здесь есть тыква? О, тыква. 6-я тыква. Так, чё, кто? Мишка. Дверь привинчена болтом. А что мне, блин, делать тогда? Сундук можно открыть? Нет? А, можно. О, гаечный ключ, отлично. Нужно поскорее найти выход. Да иди ты в жопу со своим выходом. Я хочу тыковки забрать. Заперто с другой стороны. О, ручка. Здрасте. Так, ладно, здесь ничего. Я вот что-то некоторое помнил, еще трубка. А что-то некоторое не помню, когда-то смотрел. Так, что здесь заперто на ключ. Здесь пусто. Здесь выросла капуста. Пусто. Так, я как помню, вроде здесь надо завести генератор. Гений. Что там шумишь? Это не я. Это крысы и тараканы. Они шумят. Нужно вернуться обратно. Надеюсь, ничего не заметит. Максимум, что он заметит, это пропажу тыковок. Так, оп. 270. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Я когда-то попробовал заглянуть. Он меня поймал. Хотя я прям сразу же после этого слова побежал. Б. Погоди-ка. Не буду ждать. Выпустите! Выпустите! Да ты здесь был только. Выпустите! Выпустите! Вроде все на месте. А что-то должно было сдвинуться? Так, 270. Вроде здесь стоит кодовый этот. Да. 270. Лом! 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 Супер-мега крутой лом. Это мега топовый лом. Лом, лом. Лом, лом. Лом, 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 лом. Лом, лом. Облом. Пум. Кусок льда. Франкенштейн. Проклятие. Что за черт? Откуда? Отсюда. Открываем сразу же. Не, я вспомнил, я фейланулся. Надо было брать этот. Бежать, типа, туда, ну. А что делать? Ладно, попробуем как-то по-другому. Он же сейчас пойдет ящик заносить. Погоди-ка. Ладно, здесь другая концовка. Тут так концовка, и на нее больше, ну, чаще проходит. Вроде все на месте. Поэтому вы, я думаю, знаете. Все, сейчас можем гулять. Давай, брысь. Так,
Как теперь мне надо будет проходить вот это, я уже не знаю. Так, запоминаем, дверь тут закрыта. Собираем тыкву. Тыква собрана. А это... О, у него комната открыта осталась. Еще тыковка. Солнце последняя тыква. Здесь ничего. Понятно. А я это открывал ящик? Вроде да. Здрасте. Ножницы. Да блин. Дай ножницы. Пока. Ножницы откуда? А, все. Так, может здесь тыква? Нет, здесь тыквы нету. Или там... О, да, там тыква. Блин, не можно взять как-нибудь так? Через щелку. И... Оп. Не, походу. Ну ладно. А тогда как мне ее получить? Не, стоп. Подождите-ка. Как мне ее получить тогда? Тыкву? Есть! Ребята, я ее получил каким-то образом, каким-то багом. Все, все тыквы собраны. Пожалуй, вентиль. Ну, ребята, фартануло. Ну, я так понимаю, я делать уже ничего не могу. В принципе, у меня уже все, что я мог, сделано. Поэтому сейчас будет бабах. Нет! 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 Походу, у кого-то у соседей кошка рожает. Ну, уже все тыковки собрали. Ничего себе, круто как. О, здорово, балбесина. Что, обидно? Обидно стало, обидно. Да, кроме тебя здесь никого не было. Ха-ха-ха. Вроде все на месте. Ну, конечно, вместе, ё-моё. Не тупи, баран. Хотя ты кролик. Так, эта дверь закрыта, запоминаем. И это закрыто, все двери закрыты, понятно. Так. Ну, возьмем плоскогубцы вроде... Откуда? Плоскогубцы вроде отсюда, да? Да. Предохранитель. Это вот сюда щиток открыт. А где ключи? Давайте ящики посмотрим. Ну... Стоп, а мне надо, значит, будет его как-то из комнаты выманить. Да, получается, да. Типа, чтобы он снова ушел. Так, зачем я сюда шел? А, здесь ключи. Потому что, блин, вот фейл. Я так понимаю, огромный у меня фейл. И это очень, очень, очень обидно. Значит, нет. Где-то помню в пароле, где-то у кого-то я смотрел. Как мне его из комнаты выманить? У него же там раковина.
Здесь нельзя воду взять, ё-моё. Я уже не знаю, что мне делать. Снова его звать? А, нет, не у него в комнате стоит, у него в комнате это стоит. Ё-моё, с маслом. Вот я придурок. Я это всегда знал. А вот теперь как мне масло взять, я вот это вот уже не знаю. Где случай? Ну, давай, я ж нажимаю. Чего? Давай, я ж нажимаю. Ну! Чего он не работает? Блинский. Чего? Видишь, я нажимаю. Видите? Ну, видите, конечно. А он не работает. А мне все сохранится или нет? Дверь закрой. Все, меня нету, я гриб. Да я же спрятался. Вы проиграли. Блин. Да ё-моё, достали эти две рекламы. Ладно, хорошо, тогда сейчас без фейлов давайте пытаться проходить. Так, тыквы у меня сохранились? Да. Так, здесь сразу лом. А, точно. Нужно поскорее найти выход. Так, 270 вроде был пароль. Или он меняется? Давайте попробуем. 270. Сработало! Реально. Фартануло, повезло мне. Чуть-чуть. Ладно. Капкан в таком месте, как крыса стал. Быстрей. Нет. Давай. Нет, это сюда. Берем рычаг. Беги. Вернуться обратно в камеру. Да я знаю, я не тупой. Давай, давай. Дверь заметит. Ну чего? Он не закрывалась. Ну почему, блинский? Ну почему дверь не закрывалась? Я нажимаю. Да вы достали со своими сайтами. Ну чё? Ё-моё, бесит сегодня меня все. Ну чё так лагает теперь, блин? Ну давай. Нужно поскорее найти выход. Надеюсь, сейчас тоже 270 будет. Здесь нет ничего. Нет? Да. Сначала не сработал, потом сработал. Вот капкан чисто крыса. Этот капкан крыса. Так, эта дверь находится вот тут. Ну вот так не получится. Так, главное помнить про капкан. Твою же. Давай. Так, взял. Нужно вернуться обратно в камеру. Ну закрой! Давай, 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 давай! Я забыл положить!
Ладно, дверь заметит. Надеюсь, он ничего не заметит. Дверь заметит, ну ладно, я просто задохнусь. Так, погоди-ка. Задержи дыхание, задержи дыхание. Кто открыл дверь? Кто открыл дверь? Ну блин, ну это. А он отнесет ящик или нет? Лицо собаки такое. Хохотунчик Боленский. Интересно, ящик относил или нет? Относил. Ну. Так, его кабинет открытый. Что делать? Я вообще ничего не помню. А, все, вспомнил, мне сюда. Проход уже открыт. Блин, что он так капканы расставляет? Опасно. Мальчик опасный, опасный мальчик. Включил здесь. Так, что здесь будет лежать, мне интересно. Ой, ну нет, ножницы снять. Да блин, какие ножницы. Так, еще не шумим, значит. И идем в туалет. Ведро с водой сейчас должно мне быть. Ну, ставь. Ведро с водой. Оп. Так, не сюда? Да, не сюда. Пау. Пустое масленка. Масленка с маслом. Зачем мне масло? А, вентиль. Так, это отключилось. 24 вольт. 24 вольт, ну вроде 24 вольт. А, нет питания. Ой. Так, окей, сейчас, значит, надо все закрывать. Отсюда вывалится еще. Плоскогубцы, ладно. Черт, здесь только ты, а я... А кто я? А кто я? А я спелый огурчик! Лампочку не можешь открутить, нет? Здравствуйте, господин. Ой, у меня в руке, если что, ничего нет. Ты ничего не видел. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Да неужели? Так. На этот раз все закрывал он. Предохранитель предохраняет. А бубу. Пау, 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 пау. Так что это?
Возьми. Ну что это? Раствор. А что мне делать? А! Куда? Помогите! Спасите! Нет, я ничего не делал. Ну, короче, я не знаю, как крутить эту голову. Я что-то делал то, но не то. Но мы собрали с вами тыковки. А это главное. Ну ладно, с вами был я, Бобик Леха. Всем здоровья, удачи, всем пока.